5 ночных привычек нарцисса. Мы сегодня с вами поговорим о 5 поведенческих паттернах, которые свойственны людям с ярко выраженными нарциссическими чертами, когда они находятся в отношениях. Меня зовут Евгений Масеев, я психиатр и психотерапевт. Я давно работаю в теме психологии отношений. И сегодня мы с вами говорим о 5 ночных привычках нарцисса. Если вам эта тема интересна, ставьте лайк под видео, подписывайтесь на мой канал, и мы с вами начинаем. Первая вещь, с которой ты можешь столкнуться, это когда нарцисс на ночь пропадает из переписки. Весь день вы общались, все было нормально, и тут бац, вечер, вот он не отвечает, лампочка потухла, все, его нет. В таком случае возникает большое количество тревоги, потому что непонятно, может там кто-то что-то кому-то сказал не так, может он обиделся, ну и потом всегда есть такое опасение, может он переключился на другой аккаунт, сейчас там с кем-то другим переписывается, а я тут сижу как бы и вот жду его. Как бы то ни было, в такой ситуации всегда повышается уровень тревоги, и баланс значимости в отношениях скатывается туда в сторону нарцисса. Потому что он человек-загадка, а ты сидишь, разгадываешь эту загадку, думаешь о нем, все твои помыслы и мысли об этом человеке, что в принципе ему и нужно. Если ты планируешь продолжать отношения с таким человеком, то тебе надо обязательно прояснить с ним, что вот ты когда пропадаешь, что происходит. Не пропадай без объяснения, ну и главное, чтобы не было какой-то недосказанности между вами. Либо если он никак не может это дело прояснить, просто имея в виду, что это человек с такими чертами, он будет пропадать, и это будет вызывать у тебя эти эмоции. А жить тебе с этим, оно тебе надо или не надо, это уже твой выбор. Вторая вещь, с которой вы можете столкнуться, это то, что нарцисс вечером может переходить к своей такой тайной жизни, начинает писать каким-то своим запасным вариантам и получать от них сообщения. Почему так происходит? Дело в том, что вот этот вот нарциссизм в чертах личности проявляется в частности в том, что человек не может идти в одни глубокие отношения, потому что его это пугает. Находясь в отношениях, человек не чувствует себя, ему важно уделять больше внимания себе, а когда мы находимся в отношениях с партнером, с таких стабильных, там формируется вот это вот такое вот мы. То есть мы немножко отказываемся каждый от своей идентичности и формируем новую идентичность наших отношений. Такие ситуации нарцисса пугают, поэтому часто бывает так, что нарцисс находится в отношениях, которые он рассматривает как какие-то временные. Или, скажем так, по крайней мере, не единственные. Поэтому ночью вы можете столкнуться с тем, что у него телефон часто моргает, там к нему приходят какие-то сообщения. Когда вы его спрашиваете, он говорит, что да, это все по работе. Но со временем вы начинаете понимать, что это никакой не по работе, а какая-то у него есть дополнительная жизнь, которую он от вас скрывает. Третья ночная привычка нарцисса – это он может на ночь спровоцировать скандал, начать какую-то разборку полетов для того, чтобы всю ночь провести в бессонном таком вот каком-то страдании и какой-то драме. Для чего это необходимо ему? Если он берет, скажем, там, в полночь говорит, что ты вообще-то меня любишь, и вы начинаете что-то такое непонятное выяснять, он предъявляет вам какие-то претензии, на которые невозможно адекватно ответить, и вы переходите в эмоции, он, во-первых, чувствует, что он находится в какой-то драматической ситуации. Он чувствует, что вы эмоционально вовлечены в конфликт, который он спровоцировал. Здесь такое есть ощущение контроля. Также он понимает, что если в конце концов мы помиримся, при том, что я целую ночь не давал ей спать, а она все-таки со мной идет на примирение, значит, я достаточно значимый человек. То есть часто бывает так, что из-за того, что у нарцисса, в принципе, к вечеру начинает как-то мрачнеть настроение, ему с этим сложно самому справиться, он с близкому человеку начинает тоже его пытаться испортить. И для того, чтобы это сделать, для того, чтобы вместе попереживать эти вот такие неприятные моменты, он находит какой-то вот повод, который, вообще выеденного яйца не стоит. То вы получаете такую бессонную ночь, полную, не знаю, каких-то слез, там, страданий, драмы, каких-то совершенно переживаний, которые не делают вас счастливыми, мягко говоря. Четвертая ночная привычка нарцисса связана с пассивно-агрессивным поведением. Это ситуация, если вы живете вместе, когда вы ложитесь спать, и он начинает очень громко молчать. Он обижается, он отворачивается к вам спиной, скажем, может быть, даже переходит в другую комнату. Он очень красноречиво и демонстративно показывает, что ему что-то не нравится, и он там максимально обижен. А тут срабатывает такой простой механизм. Мы так устроены, что мы, когда ложимся спать, мы привыкли спать в каком-то спокойном, безопасном месте. И если вдруг какой-то возникает тут конфликт у близкого человека, то его важно максимально быстро как-то уладить, чтобы уже все спокойно спать. И вот вы начинаете как-то реагировать на его молчание, обижание, стараетесь как-то его там утихомирить, примирить и так далее, что в принципе ему нужно. То есть у него какая-то там, не знаю, драма, он не знает, что с ней сделать, не знает, как о ней даже сказать, и он пытается просто привлечь ваше внимание, чтобы вы его как-то там успокаивали и утешали. Пятая ночная привычка нарцисса, сейчас это очень распространено, когда человек ночью проводит много времени в телефоне, в компьютере, где-то в каких-то гаджетах. Тут надо понимать, что есть ситуация, когда у человека просто сдвинут, так сказать, ритм дня, есть ситуация, когда это какая-то игровая зависимость или еще что-то, но мы сейчас говорим о ситуации, когда вы в отношениях находитесь с человеком, который, понимая, что вы ложитесь спать и надеетесь, что вы вместе как-то проведете время,
он избегает вот этого контакта. То есть, когда он не просто уходит в телефоны, в какие-то компьютерные игры, а когда он уходит туда, демонстративно избегая контакт с вами. То есть, например, мужчина и женщина живут вместе, женщина говорит, что я иду спать, жду тебя, и он говорит да, и остается там, не знаю, до 3 часов ночи где-то играть в компьютер. То есть мы говорим о ситуации, когда не только есть такое, знаете, какое-то нездоровое увлечение компьютерами там, или просмотром социальных сетей, а когда при этом есть еще и избегание человека, с которым ты как будто бы находишься в контакте. Почему так нарцисс поступает? Опять же, вот этот вот нарциссизм в людях, у которых он достаточно сильно развит, не позволяет им выдерживать вот эти моменты близости. Часто бывает так, что как будто бы такой человек как бы избегает вот этих моментов засыпания, моментов какого-то такого, знаете, вот этого вот единения и уходит куда-то вот в быстрое удовольствие от просмотра видео в ТикТоке или каких-нибудь там, не знаю, компьютерных игр. То есть он, получается, замещает живое настоящее общение, которое для него слишком интенсивно и непереносимо, чем-то таким вот, чем можно управлять. То есть ты в телефоне вроде бы, у тебя есть иллюзия контроля, что ты там сам можешь, что хочешь переключать. Если вы у себя замечаете какие-то такие вот паттерны ночного поведения, либо человек рядом с вами вроде бы похоже себя так ведет, и вы хотите с этим разобраться, можете записаться ко мне на консультацию. У меня под каждым видео есть ссылки на мои соцсети, пишите там мне личное сообщение, мы с вами работаем. Иногда нужно просто посмотреть со стороны на ситуацию. Также вы можете писать мне вопросы в личных сообщениях. И поделитесь, пожалуйста, в комментариях, есть ли у вас личный опыт в отношении с нарциссом, который ночью вел себя каким-то подобным образом. Мне будет это очень интересно. Если это видео вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, чтобы не потерять меня. Берегите себя и своих близких, и до встречи в следующих выпусках.